once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. 'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile. Всем доброго времени суток. У меня ситуация качелька. На чиле. На расслабоне. Всем привет, мои дорогие, и хочу вам кое-что показать. Вот это поворот! Что же это такое Лиза приобрела? Чтобы снимать красиво, чтобы был свет, мои дорогие. Ну это же просто божественно. Такой вот у меня пультик еще есть. Я могу переключать. Это более холодный, это более теплый. И так прекрасный белоснежный цвет. Вы уже посмотрите, я очень довольна. Ну хорошо же, хорошо. Вот так вот прекрасно выглядит моя новая подружанечка, которая будет помогать мне снимать видео. Посмотрите, какой свет. Это просто божественно. И мало того, что это теперь белый цвет, я еще и сэкономила на штативе. Это, по-моему, просто лучше не придумаешь. Мы приехали в больничку, потому что правильно нужно проверять здоровечко. Это вот белое здание. It's a hospital, yeah. You know. Болела Елизавета ровно неделю назад, но, к сожалению, встречу назначили мне только через неделю, когда я уже полностью выздоровела. Поход к врачу никто не отменял, да, Катерина? Катерина у нас сегодня не в настроении, девушка. Тут оставляем вещички. И потом поднимаемся на второй этаж. Там наш врач. Заходи. Мама, я испугался. Такие вот мы с девчушки. Обожаю походы к врачам. Так заманчиво. Якщо що, ці стеля 2,20. Чисто так. 2,20 у нас дома. Да, и часы 4. Катя, тебя что, кровь брали? Первый раз в жизни. Тебе было больно? Чуть-чуть. Ну все, ты умничка. Миша тоже сейчас пошел. Миша боец номер 2. Я надеюсь, что мне не нужно будет сдавать кровь с вены, потому что я это просто не люблю. И я такая буягузка трошки, да, в этом плане. Ну, если моя сестра пошла на сдачу крови нормально. О, Миша плачет. Слава богу, что мне не пришлось сдавать кровь. Я бы это просто... Да хватит уже, ну, блин, капец какой-то, мама. Господи. Мне прописали витаминчики, сказали, что все нормально. Ну что, мои дорогие, обзор 19-летних девушек. Погнали! Пьют витаминки. Витаминчик D3. Потому что как бы
На здоровье мы себя не забиваем, дабы иммунитет был в прекрасном состоянии. Капельки раз в день. Смакуємо, мої любі, смакуємо 1 раз в день. Йоу. Номер 2. Это прям вот класс. Кто-то снимает обзоры на косметику, это обзоры на фильмы, а я в 119 снимаю обзор на витамины. Это прекрасно. Тоже 1 раз в день мы пьем эти прекрасные таблеточки. Как там? За здоровьем следим, на себя не забиваем. Запотела. Крем. With my hands. No silent prayer for the faith departed. Угадайте, кто идет поздравлять маму с 8 марта? Минута. Пошла. Цветочки. Сейчас будем радовать нашу маму. На сегодня так пасмурно. Дождик. It's mine backstage. You see that amazing flower, yeah? It's хрустальный бокал. Мої любі, всіх з 8 березня. Я не знаю, хтось святкує, хтось не святкує, але я святкую завжди. І буду святкувати його завжди. Це чудове свято, всіх з Днем жінок! Сьогодні з таким шикарним букетом. Але це не мій, це букет моєї мами. Проте ніхто не заважає мені сфотографуватися з ним. Так що всіх з 8 березня, мої любі. Дівчатка. Дівчатка. Халап'ятка. Ваші мальчики, метелики, бабочки. Хай запахне весною і нашою перемогою. Хай вже запахне. Це не Ліза, ти наливаєш лимонад да, святковий. святковий лимонад. Жаль, що мені не платять за рекламу. Хотіла це злірі. Всіх з Днем Дівчаток. девчаток. С 8 березня. Дорогие друзья, всем доброе утро. И мне кажется, сейчас оно стало действительно добрым. Я, короче, занимаюсь такая, сейчас звонок в двери. И тут приходит наш сосед. Ну, это просто рай. Посмотрите, какое прекрасное утро. Хочу вам показать свой новый шедевр. New picture. Новая картиночка. Сейчас мы ее благополучненько повесим к остальным моим картинкам. Как красиво я. Это малые рисуют. А это я. Дорогие друзья, 11 марта. Доброе утро. Что по весне? Всім привіт! З обновочкою мене. Які файні окуляри я вцепила собі. Ми приїхали в Австрію в магазин по продукти. Клас. А куди ти ще так ходила? На побачення? Звісно, ні. Так ми їздимо в магазинах. Просто огромніший магазинчик. Закупочка. Я сподіваюся, що наступного разу я піду так гарно на побачення. Я б це дуже хотіла, хочу на побачення. Запросіть мене на побачення, будь ласка. Это спилей, Давай да? вот эту. Килограммчик. В общем, мы закупились. Раз, два,
3, 4, 5, 6. Самое главное. Тележка полностью пустая. Пока мы обошли весь магазин, прошло, мне кажется, более часа. Он просто огромнейший. Видишь? Я хочу еще колбасу. Колбасу? Да. Ты же не ешь мясо. Я ем только палочки вот такие с колбасой. Я мясо, но палочки з колбасою я їм. Пані та панове, подивіться на ці прекрасні ребра. Ну це ж казка, просто. Ребрышки, так сказати, от. Подивіться. Оце вечеря. Кто идет радовать свою маму? Кто же это? Кто же несет ей прекрасный букет? Я очень люблю радовать маму цветами. Это прям как отдельный вид наслаждения. Цветы, я люблю дарить ей цветы. Так что у нас отличный бизнес, мама. Що за зустріч, дівчатка? И мы пришли куда? В магазин. Магазин, конечно. Магазин пиццы. Правильный ответ. Это уже традиция, что в каждом своем влоге я хожу на пиццу. Сегодня не исключение. А де ж каперси? Дорогие мои телезрители! Сегодня и только сегодня выйдете уникальные кадры массажера. Благополучненько присаживаемся на трон. Вот так вот все происходит. Снова просмотра, прекрасного Ого, он такой горячий. Буль-буль-буль. Еще массажер. Это шайтан-машина. 35 градусов. Знаете, так, посидеть, подумать, поразмышлять о жизни, посмотреть в окно. Буль-буль. Мне за эту разработку такую премию дадут. Мне за эту разработку такую премию дадут. О, я уверена, мы с тобой с тобой поедем в отпуск куда-нибудь далеко. Что вообще происходит? Я сейчас такое вам покажу. Короче, лежу я такая, потом поднимаю голову, а там сидит этот друг. Вот тут. Не, Миша, я думаю, тапочек тут не поможет. Он просто такой здоровый, это просто капец. Миша, что мы будем делать? Что? Мамином топку ударить. Не, тапочкам не надо. Ну, Я таких пылесосом засосать. Этот, блин, он натуре такой был. Фу! Доброе утро, мальчики, девочки. Кто-то опустошил свой кошелек еще на одну закупку. Рубрика «Петрушка от свекрушки». Шла хозяйка, вручила мне букетик рукколы, говорит, в салат. Я такая, спасибо большое. Ще якщо б на помідорки принесла з огірками, то взагалі б ціни не було. Большое спасибо. Доброе утро, мои дорогие. 6:45. Пташки співають. Еду в Австрию на second hand. Так как он открывается в 8, мне нужно выехать в 6:59, потому что следующий автобус идет в 7:30. А чтобы доехать туда, мне нужно минимум 45 минут. Мы идем на такие жертвы и просыпаемся рано-раненько. У нас ночью шел дождик, и
Я, честно, я думала, будет на улице немножко холоднее. Но шапку я все-таки одела, потому что я переболела на этой неделе. Мне прописали витаминчики, сказали, что все нормально. И не выходила из дома, лежала, короче, у меня все болело. Бит, горло болит. Все это одновременно, тебе ничего не хочется, слабость. У меня встал вопрос. Как я не проспала и встала по будильнику. Wishing on everyone that you would be Шел пятый день моей болезни. Как ужасно. Не болеем, друзья мои, не болеем. Що це таке? Хто мені привіз котика? Це квіти. Квіти для жінок. Котики це також квіти. Як це мило. Не можу. Це не рекламна інтеграція, а просто я вам розповім, покажу, як ми робимо гріль. Опа! А звук приємний. Наливаємо винце. Оце десь буде на 2 чашечки. Зараз треба почистити апельсинчик і додати його в нашу кастрюльку. Так. Що, подивіться, що спеції. А сейчас вы подогреете. Еще добавили мы чуть-чуть лимончика и водички. И сахарка, кстати, тоже чуть-чуть. Короче, мы добавили тут лекарств. Буду продолжать лечить. Мне сказали, что очень долго не было, я заболевала. Что, полечимся. Распаковка. Добрый ранок, мой любимый. У нас незапланированная прогулка после болезни. Но у меня еще голос такой трохи. Голос немножко еще такой севший, но уже это лучше, чем просто сидеть дома. Поэтому будем на прогулку. Baby, why can't you pretend that nothing here has changed? Let's rewind, we'll be fine. You forgave me, believe that I'm sorry. Close your eyes, we'll be fine. Come back inside, there is no need to worry. I need you to use your imagination. I need you to use your imagination.
снимать. Все это время я думала, что здесь просто обычная детская площадка, а на самом-то деле там вообще огромнейшая зона парка вместе с площадкой и стадионом. Я думаю, что здесь можно будет очень хорошо побегать и вообще позаниматься утром, что дома тренировки они не всегда стабильные, а здесь я думаю, что очень даже неплохо можно позаниматься, так что я думаю, что обязательно засниму это, и вы это увидите. Такая очень крутая локация, мне она очень нравится, если честно. Прям 10 из 10. Рекламная интеграция. Покупаем Принглс. Хотя мне никто за это не платит. Не платит. Бегуны. Чемпионат. Старт. Внимание. Марш. Мы договорились с Мишей, что мы будем поддаваться. Классное соревнование. Then I start to feel a bum bum one. But she dey give me small small one. I know say she start to pass it down one one. But she feeling insecure cause her friends go they go my light drink go on. Go they go my light drink go on. Yeah, I know we look shy, but for you I get down low. And my hips make you cry when I'm moving around you. Do it once. Это был мой 5-й влог, и я надеюсь, он был очень крутой. Конечно, нет. Конечно, никому не понравилось. Это был мой 5-й влог, и я надеюсь, он вам понравился. Всем счастья, света и добра. Па-па.